Всем привет, ребят! Заметил, что многие при диагностировании визуальной на слух М57 мотора, да, обращают внимание на стук, который издается с заливной горловины. Если открутить заливную горловину, пробку, масло заливное, э, слышен стук. Этот стук многие диагностируют как неисправность, неисправность чего-то там в моторе. И говорят продавцу, типа, мотор неисправен, можете, э, ну, мотор неисправен, начинает торговаться. Ну, бывают другие моменты, вы покупаете, да, вы не знаете, из-за чего это стук, и вы думаете, что нет, обойду эту машину стороной. Смотрите, показываю, что это стучит. Подслушайте. Теперь я закрою. Не слышим, да? Опять. Слышим. И смотрите, наблюдаем, что я делаю дальше. Вакуумная магистраль. Снимаю нагрузку с вакуумного насоса. Вы больше не слышите стук. Подключаю обратно его. Насос начал качать, создавать разрежение. Это нормальная работа привода, плавающего привода вакуумного насоса. Он должен стучать, потому что он плавающий. Это единственное соединение в моторе, которое может издавать такой звук. Закрываем горловину и уже не стучит ничего. Все, у нас все тихо. Создаем нагрузку на вакуумный насос, он начинает создавать разрежение и появляется стук. Я сейчас покажу, почему это происходит на примере вакуумного насоса двигателя М57 всей серии, всей линейки, с алюминиевым блоком и с чугунным. Ну вот, смотрите, ребят, это у нас распредвал, на котором висит привод вакуумного насоса. Вот, так, это у нас сам насос. Видите, у нас плавающее соединение. Это сделано, чтобы снять нагрузку с вала вакуумного насоса. Ну, здесь обязано просто быть плавающее соединение. По законам физики объяснять долго не буду. Вот, смотрите, бывает, изнашивается у нас вот эта вот посадка. Видите, здесь есть износ, но он не критичный. Бывает просто такое, что стук у нас слышен даже за закрытой маслозаливной горловины. Тогда просто мы смотрим, насколько разбито вот это соединение. Как ее правильно назвать? Резетка, возможно, да. Вот, назовем ее резетка. Видите, там, где блеск, это износ. Матовость, это значит еще все нормально, значит. Вот где блеск, это износ. Чем больше у нас износ, тем больше стук. И вот эта резетка вот таким образом ставится сюда. И вакуумный насос создает разрежение. Он, вот предположим, создадим 360 градусов. И какой-то точки идет сброс вакуума. Типа вот конец такта нагнетания вакуума. И здесь хоп, хлопок такой, типа заново насос уже начал создавать разрежение. И к этой точке он опять сбрасывает вакуум, грубо говоря. Ну как он забирает воздух с вакуумной магистрали. И ему ж надо как-то уже однотактный, грубо говоря. И по новой, по новой. Набрала, сбросила, набрала, сбросила, набрала, сбросила. Он эксцентрикового типа. Ну, я не знаю, как вам правильно объяснить, но стук этот является нормой. Как я снял эту резетку. Смотрите. Так она стоит у нас. И вот он шплинт. Шплинт просто вставляется сюда. Он потом упирается в этот пятачок. Вот.
захотите посмотреть износ, просто пассатижами подняли и проверяем. Вот у меня такие вот пассатижи сделаны для съемок мото. Я ими поддел. И вот вам показываю. Ну и раз на то пошло, покажу устройство внутри. Вот, смотрите. Открутили 4 болтика. И у нас соединение плавающее везде. Абсолютно. Но здесь я не видел, чтобы хоть раз разбивало вот это соединение. Оно не стучит. Я, по крайней мере, таких случаев не встречал. И корпус вакуумного насоса является основным рабочим, как-то объяснить, это рабочая часть вакуумного насоса. Если на корпусе малейшая вмятина, продавленность, могу с уверенностью 100% сказать, что нужного вакуума разрежения у вас в системе не будет. От этого будет страдать управление турбин. Преобразователи давления уже не будут правильно работать. Это в том случае, если управление турбин осуществляется через вакуум. Вот. И так, упало. Ладно, не страшно. Смотрите. Он эксцентриковый. Вот к этой точке у нас идет забор. Разрежение создается. Крутим. Разрежение повышается. И где-то в этой зоне, вот видите, у нас отверстие, вакуумная магистраль. И в этой зоне у нас как бы вакуум, все, она хоп, и сбросила. И идет опять же нарастание разрежения. То есть новый такт. Здесь меняются нагрузки. Резко перепад. И появляется стук вот на этом соединении, на розетке. Однотактная система. Нарастание, сброс, нарастание, разрежение, сброс. Резкий сброс, и появляется стук. Это нормальное явление. Так что не переживайте, с вашим мотором все нормально. Если сомневаетесь, отключайте. Это недолго вакуумную магистраль. Уберите разрежение с вакуумного насоса, то есть нагрузку. И слушайте. Если стук вас настораживает, он остался, все-таки разные причины стука бывают. Но именно такой стук является вот причина какая. Я вам объяснил. Да, может вам надоело уже, но бывают моменты, когда на корпусе появляется ржавчина. Вакуумный насос работает с маслом. Здесь обилие масла, тут много масла. И маленькие задиры или краторки, они не особо страшны. Потому что вот рабочая лопатка у нас, она имеет широкий профиль. Не спешите менять, если видите какие-то нюансы. Вот вмятина, если на корпусе, да, меняйте сразу смело, хотя бы вот эту рабочую часть. Если где-то у вас ржавчинка или задир, замерите манометром вакуум в системе на холостом. И скорость его нарастания. Нажали на педаль тормоза несколько раз и смотрим, как он нарастает. И потом для примера там сравниваете с соседней машиной BMW с мотором М57. Как там нарастает. И вы уже будете иметь понятие, как, с какой скоростью и какой производительностью должен качать вакуумный насос. Сейчас покажу вам манометр, который я купил на Алиэкспресс. Вот, смотрите. Этот пистолет является как для создания вакуума, и можно проверить все актуаторы, все магистрали, преобразователи давления. Очень полезная штука, когда умеешь ей пользоваться и умеешь проверять. Я настроил все актуаторы абсолютно, проверил шланги, производительность шлангов даже замерил, потому что сечение шлангов где-то занижать нельзя. И вот, скажу так, у меня 700
Вот по этой шкале, они бывают разные шкалы. Но конкретно вот по этой, вот читайте, видите надписи какие? В интернете можно много расшифровок найти, как переводить. Вот 700 это норма. Это классно, это круто по такой шкале. Это рабочий вакуумный насос. Ладно, всем пока. Всем спасибо, что подписаны на канал. Вы помогаете мне продвигаться дальше. Дальше буду снимать для вас что-нибудь полезное. Спасибо вам. До свидания.